Прицепное готово. Все сварил. Там пролезем. Все, прицепное. Все. Укрепил, заварил. Все, профиль стоит. Вот такие косынки. Чтобы на отрыв не оторвало, тоже прикрепил. Тут вот такие хомуты от глушителя десятки. Сейчас буду пристегиваться. Прицепное готово. Мотоблок готов. Телега готова. Пристегиваемся и вперед. Поехали за землей! Первая рабочая выезда. Едем за землей, посмотрим, сколько этот мотоблок сможет увезти. Едем! Дадите ваш мотоблок сейчас. Все? Вот здесь, наверное. О! И вот здесь, наверное. Или там, наоборот. Вы почти доехали. Газу мало дал. Камера. Да вот идет, нормально. Ну и хватит, наверное. Попробуем пока так. Ну тоже бери.